Всем привет! Вы на канале Актер Лав. Сегодня мы будем батон обжаривать молоко с яйцами. Яйца дорогие, ну вот у нас есть. Мы можем себе позволить. Мы можем себе позволить купить яйца за 600 рублей. Вот сейчас будем батон жарить. Кто такое не делал, можете достать блокнотик и записать. Разбиваем яйцо, молоко наливаем. Сейчас размешаем. Так, посолим. Или мы с сахаром будем делать. Ну, все равно немножко посолим. Чуть-чуть. Щепотку соли. Забьем сейчас. Главное, смотрите внимательно, чтобы не допустить ошибок. Сейчас, обмотнем, да. Федя, давай, где у нас маргарин? Неси быстрее. У нас у меня маргарин. Я отрезаю. Смазать. Вот так. Вот так. Если с первого раза не получится, ну, со второго получится. Здесь, конечно, большой опыт нужен. Не пробуйте, и потом все у вас будет получаться нормально. Сейчас вот мы сделаем, поджарим и с чаем будем пить. Очень вкусно. Вот так батон купите, не съедите сразу его, чтобы не выкидывать. Взяли, поджарили и съели. Очень вкусно. И все в дело пойдет. Сейчас наливаю чай. Будем чай с этим батончиком пить. Смотрите, у нас свой заварочный чайничек хорошенький. О. Ой, извините, я приболела. Вы знаете, вы спросите, почему я сама готовлю. У меня есть повар, но я не хочу, чтобы он подвергать его опасности, чтобы он не заразился. Поэтому уже я все сама делаю. Вы скажете, что тут Федя ходит, но он одел противогаз, чтобы не заразиться. Я ему тройную зарплату предложила, чтобы он мне тут помогал. Не отвлекайтесь, не отвлекайтесь. Что смотришь? Сейчас избавлю тебе зарплату. Смотрите, какая красота получилась. Сейчас я посыплю пудрой. Красота. Волшебные успы. Реальная ставка. До 15,5% по накопительному счету в Газпромбанк. Ваши деньги работают, а вы получаете доход. Оформите на газпромбанк.ру. Ну все, приступаем к трапезе. Федя, ну ладно, я тебя помилую. Давай, иди. Ешь. Сегодня у меня хорошее настроение. Даже котикам своим тоже дала. Ну, было то, а дальше тянуть. Для близких и всех разорвавшихся бомбы никто и никогда не видел Феликса. И то, что в больницу приезд врача. Я сама не знаю, чем я болею. Врачи руками разводят, отправляют за границу лечиться. Ну, посмотрю, может, поеду, не знаю только куда. Или в Германию, или в Израиль.
Наверное, в Германию. Я же наполовину немка, так, наверное, поеду в Германию. Было страшно. М? На самом деле было страшно. Что на самом деле могло это быть? В тот момент она была беременна 7-й месяц. Мы ждали первого мальчика в семье. Продолжали. Не должна Ай, была кафм! Смотрите, дорогие зрители, сколько это... Я вот английским занимаюсь, вот посмотрите, сколько я тут написала. Федю отправила, вот он нам малинки принес, свеженькой. Сейчас будем чай пить. Лечиться будем. Ну, посмотрим. Врачи нам советуют, что вот это поможет. Ну, не знаю, поможет нам или нет. Мы все и антибиотики пьем, и ингаляцию делаем. Ну, все, что можно, ничего не помогает. Все равно кашель страшенный. Это такая страшная инфекция. Я этого Федю, наверное, уволю. Мы просили свежие малинки нам принести, а он нам варенье взял, заморозил и принес. И сказал, что это свежая малина. А мы что, мы пробуем, такая сладкая, приторная. Вообще. Я этого Федю все увольняю уже точно. Надо же такое сказал, что якобы это... А я не хочу есть ее вообще. Все равно мы съедим. Пошел он нафиг, этот Федя. Найдем другого себе помощника. Ой. Так, ну ладно, чай попили. Спать боимся идти, потому что только ляжем, кашлять начинаем. Толком вообще не спим. Вот я вообще часа 2 сплю, потом у меня приступ начинается кашля, удушье. Чё? Дорогие зрители, не ведитесь на то, что малина работает, что она поможет вам. Ну, может, в какой-то степени, в легкой форме, если вы там простыли, может, и поможет. Но вот нам уже не поможет. Так что смиритесь. Если уже болеете, лечитесь там лекарствами. Дорогие зрители, мы с Федей помирились. Сейчас он меня пойдет убаюкивать. Споет мне песенку. Я, может, и усну. Сейчас пока в связи с болезнью на съемки не езжу. Петь с таким голосом я не могу. Но в некоторых фильмах, там, в сериалах снимаемся так помаленьку. Ну, в общем, это... Пока мы лечимся, вылечимся, потом это... Опять будем сниматься. Сейчас Федя меня пойдет убаюкивать будет. Может, на ручках покачает. Я ведь легонькая, а он такой огромный. Так что я для него как пушинка. Так будет. А потом может так раз меня в кроватку и кинет. Так, раз, положит на кроватку. Ну, давайте пока. Пока, мои дорогие подписчики. Ну ладно, давайте пока. Ну все, Федя, давай поднимай. Давай. Я же легонькая. Ну поднимай уже. Ну и тебе туалет. Сперва иди убаюкай, потом в туалет беги. Давай подставляй мне руки, я сплюну. Видишь, у меня там это все скопилось. Давай свои руки, а то куда мне бежать? Фу. Я подумала, может быть, у тебя найдется для меня какая-то вакансия. Хорошо, какая вакансия? У меня же ферма в самом простом. Курица, свиньи, коровы. Мне сказали тепленькой водички пить, вот я налила Ну, пью. какую-нибудь работку, но не пыльную. Это, знаешь, надоело. О, Тем более у меня талант.
Ирина. Ой, все. Я вообще в шоке. Я так возмущена. Кошмар. Я и так болею. Мне так плохо было. Я побежала туда. А он тут метку даже, вывеску не мог повешать, что занято. Или вообще убирался бы оттуда. Занял мой туалет. Все. Уволю, все, уволен. Другого помощника возьму, все. Да что ты там вякаешь? Ты вообще лайно. Я забегаю в туалет, а он на унитазе сидит. И даже тут вывеску не повешал, что занято. Позор какой, все. Да что ты тут еще передо мной на колени встал? Сколько раз я буду твои ошибки тут прощать? Все? Да, я тебе сказала, не прощаю больше, все. Все, уходи давай, отваливай, все. Я вон там Степу возьму. Он ходит, просится, вместо тебя возьму. Тут нормальный парень, все. Что тут? А помнишь, когда я хачок тебе в руку сунула, ты сказал фу. Было просто утилизировать и все, а ты фукаешь тут. Я же просто не успела добежать. Мне же не на пол плевать. А ты же мой помощник, вот и помогай мне. То смотри-ка, расфукался. Ну все, мы с Федей помирились. И сейчас он целый месяц будет мои харчки носить. Все, давайте. Пока. Ну все, я про это забыла. У него сейчас будут исправительные работы. Все, я пошла баиньки бою. Пока-пока-пока. Ну что, друзья, время 6 час. Мы не спим из-за кашля. Буду делать сейчас ингаляцию. Видите, у меня какой аппарат тут. Федя вот привез мне тут из-за границы аппарат такой очень хороший. Все, ругаю Федю, но видишь, Федя какой молодец. Беспокоится. Видите, что первый этот. Так, сейчас наберем еще Петросова. Представляете, Федя спит, и мне приходится самой тут набирать. Он храпит уже. На самом деле, я очень рада, что ты оказался на моей стороне. Я только в последнее время ценю твою поддержку. Я могу сказать, что мне только помогали. Так, может, стоит этим заняться? Как можно скорее? Я помню, фавориты приходят все равно. Так, ну начинаем ингалироваться. Неудобно. Слушай, если ты будешь думать удобно или удобно, ты никогда ничего не добьешься.
Вот видите, дорогие друзья, 6 часов мы еще и не спали, уже вот сейчас готовим. Федя вон нашинковал, вон там. Я сейчас тоже помогаю, тут лук режу. Не спится нам уже все. Вы бы видели, как я этого Федю растормошила. Спит, нахрапывает. Ой, как его растолкала. Встал еще недовольный такой. Видите, спать он хочет. Нам вот не спится. Мы уснуть не можем, а он нахрапывает. То есть тоже встает и делает все. Федя, иди помогай. Давай, твоя помощь требуется. Иди, не ленись. Федюнчик, давай иди, трудись. Федя тут пел гимн, а я решила вспомнить молодость. Спою. Союз нерушимый республик советских. Та-та-да, та-та-да. Что там, та-та-та-та-та. Идите отсюда. Коты вот тут развалились, мешаются все. Даже не пройти вообще. Представляете, смотрите, что тут делается. Ой, ладно, готовим все тут. Некогда. Короче, Федя пошел дрова, кого там, баню топить. А я картошку чищу, супик свой. Федю уже кормить надо. Работника кормить. Я вообще никогда картошку не чистила. А тут приходится это чистить. Я посмотрела на ютубе видеоурок, как там картошку чистят. Ну вот чищу, то мне приходится, я же актриса, приходится нежными руками чистить картошку. Ну ладно, потом кремом смажу. Да схожу, этот маникюр сделаю. Там пропарят мне руки. Приду на съемки с грязными ногтями. Скажут, что это за актриса. Вот сейчас это начищу, и этот придет мастер ко мне, это сделает мне, обработает ногти, это массаж рук сделает, приведет руки в порядок мне. Второй заход, все лечимся. Ну все, я проингалировалась. Смотрите, время уже 6:30, а мы еще не ложились. Ну, наверное, сегодня и не ляжем уже. Стоит ли? У нас тут уже и первое, и второе готово. Время 6:30, у нас уже тут все. И обед, и завтрак готов. Сейчас пойдем баню топить. Сейчас лапши еще высыплю. Супчик с лапшичкой будет. Федя просил, чтобы пердунью сварили. Ну, это как суп гороховый, значит. Но я как актриса, такое уж не буду, а то потом сами знаете, какие проблемы. Сварю с лапшичкой. Такой легонький супчик с курочкой. А Феде сварим вообще-то, пусть он там попяrdывает. Дорогие друзья, все, встретимся во второй части. Давайте пока. Я пошла котиков обнаружить. Ой, все. Бай-бай. Деньги все потрачу я.